Девочки, привет! Я хочу вам показать такой рецепт, по которому лечила меня мама, бабушка в советские 90-е годы. Самый такой эффективный, быстро проходит кашель, без каких-то последствий, без ничего. И легкое, и дешевое, и всем доступный сахар. Наливаем сюда капельку воды немного. Вот так, девочки, чуть-чуть. И вот так. Периодически перемешиваем чуть-чуть. Вот, видишь, она слегка подгорает. Она должна чуть-чуть слегка подгореть, чтобы в воде чувствовалась небольшая горечь. Понимаете? Заливаем сразу вот и перемешиваем. Можно вот так. В остывшую кипяченую воду. Видите? За день делаем такую настойку. Даем детям, и кашель проходит моментально.